Не менее 3 человек пострадали в результате ураганного ветра в японской префектуре Тиба к востоку от Токио, почти 75 жилых домов повреждены в результате разгула стихии. По сообщениям телеканала NHK, резкие и кратковременные повышения скорости ветра в городах Тиба и Нарита отмечались вечером в воскресенье. Все пострадавшие получили легкие травмы после того, как сильный ветер сбил их с ног. Шквальный ветер сбивал на городских улицах даже тяжелые торговые автоматы и отрывал с крыш домов куски покрытия длиной до 5 метров. Повреждены ряд припаркованных в зоне прохождения торнадо автомобилей. В одном из пригородных поездов полностью выбито стекло. По словам машиниста, рядом с составом в какой-то момент внезапно прошел смерч. Пострадавших нет. В настоящее время в префектуре Тиба работают сотрудники Главного метеорологического агентства. Они пытаются определить причину возникновения шквалистого ветра в отдельных районах префектуры. Пострадавших нет.